было написано 15 января 2016 года. Ветер откуда-то. Ветер, откуда ты? Жив ли сыночек мой? Ладно, аль худо с ним. Ой, только не гляди, будто из проруби. Слово хоть пророни, молчание до одури. Волосы рви, не рви, реви хоть до хрипоты. Дров бы и наколоть, и принести воды. Рядом бы посидеть на нашей скамье вон той. Локоны всколыхнул ветер старухи седой. Ветер, куда же ты? Не улетай, постой! Теплый, а северный какой-то был непростой. Вот и соколик мой, будто огонь со льдом. Ты пролетай еще, не забывай свой дом.